цикл публичных лекций замечательного медиевиста, специалиста по истории Армении, специалиста по истории армянской диаспоры, доктора математических и доктора исторических наук, почетного члена Национальной академии Республики Армения Клода Армена Мутафер. Вряд ли нужно лишний раз представлять этого прекрасного историка, глубокого и тонкого знатока сложной, очень разнообразной и очень увлекательной истории Армении и истории средних веков и армянской диаспоры. Эти лекции оказалось провести на историческом факультете, и для исторического факультета это огромная честь, благодаря деятельности лаборатории по истории диаспор, которая существует на историческом факультете, и благодаря руководителю этой лаборатории Оксане Вячеславовне Солоковой. Эти лекции не могли бы состояться, если бы огромную организующую и созидающую поддержку этому проекту не оказал фонд развития и поддержки армяно-греческих исследований АНИФ и его руководитель Армен Викторович Чаян. Но особо мне хотелось бы еще отметить роль Сергея Павловича Карпова, потому что ему близка и эта история как специалисту, как знатоку медиевистических исследований. Он счел необходимым включить эти лекции в тот цикл академического лектория, который существует уже традиционно на историческом факультете. Одна лекция в рамках этого цикла уже состоялась. Она была утром, ее открывал Сергей Павлович Карпов. Это лекция, посвященная истории Армении в период монгольских завоеваний и крестовых походов. Сегодня у нас вторая лекция из этого большого цикла. Это лекция исторические армянские диаспоры. Сейчас мы с удовольствием прослушаем эту лекцию. Bonjour à tout le monde, donc je suis très content, c'est la première fois que je parle, la deuxième après ce matin dans cette université. Мне очень приятно, я уже сегодня второй раз выступаю в университете, а вообще это первое мое выступление в Московском. Alors le sujet cet après-midi est un peu plus spécial parce que ça concerne la diaspora arménienne. Тема нашей второй лекции, она более специфична, чем первая, потому что она касается различных армянских диаспор. À l'heure actuelle, en dehors de la République d'Arménie, ce qu'on appelle la diaspora, c'est-à-dire les Arméniens de l'extérieur, sont dans l'ordre la Russie, puis les États-Unis, puis la France. Как мы знаем, три основные армянские диаспоры, то есть армяне, которые живут за пределами, собственно, Армении. Эти три диаспоры по своей величине это прежде всего Россия, потом идет Соединенные Штаты Америки и затем Франция. Mais ce sont des diasporas relativement récentes. Но эти диаспоры, о которых идет речь, они, в общем, достаточно такие известные. C'est ce qu'on pourrait appeler des diasporas politiques ou des diasporas économiques. Да, это такие диаспоры, которые немного отличаются тем, что одни из них более политические, другие экономические. Qu'est-ce que ça veut dire exactement? Si on prend par exemple en France, la diaspora, elle est due
c'est une conséquence du génocide. Например, если мы возьмем Францию, то совершенно очевидно, что там диаспора сложилась как результат последствий геноцида. Au début du XXe siècle, il y avait relativement peu d'Arméniens en France. В начале 20 века было относительно мало армян во Франции. Mais pendant la Première Guerre mondiale, la France a perdu 1 million de soldats. Но во время Первой мировой войны Франция потеряла примерно 1 миллион солдат. Donc il y avait un manque de main-d'œuvre, un manque de travail. И после войны была такая ситуация во Франции, когда была даже нехватка рабочей силы. Et c'est pour ça que beaucoup d'Arméniens qui ont survécu au génocide sont venus en France pour trouver du travail. И поэтому многие армяне, которые пережили геноцид, они приехали во Францию, чтобы найти себе работу. Donc c'est ce que j'appelle une diaspora politique. Elle s'est formée pour des raisons politiques à cause du génocide. Но в целом я называю такого рода диаспору политической, потому что она сформировалась именно как последствие геноцида. D'un autre côté, les diasporas en Russie et encore plus aux États-Unis, c'est ce que j'appellerais des diasporas économiques. Les Arméniens vont là-bas parce que la situation économique en Arménie est très difficile. А что касается диаспор в России и в Америке, я их называю в большей степени экономическими. Ну, прежде всего, вот армяне, скажем, ехали в Россию из-за того, что в Армении была непростая экономическая ситуация. Mais il y a un troisième type de diaspora, c'est celle dont nous allons parler aujourd'hui, c'est ce que j'appellerais les diasporas culturelles. Но есть еще и третий вид диаспоры, о которой мы будем тоже говорить. Это диаспора культурологическая, так skажем. Alors, les diasporas culturelles, elles sont beaucoup plus anciennes, et ce sont les Arméniens qui ont quitté l'Arménie pour aller fonder des colonies ailleurs, mais des colonies où ils continuaient à répandre la culture arménienne. Речь идет о таких вот странах, куда армяне приезжали из Армении и достаточно давно, и чтобы основать там своего рода вот такие колонии. И там в этих колониях продолжалась, собственно, армянская жизнь. Et donc l'exemple, alors toutes ces diasporas se sont développées au Moyen-Âge essentiellement. И вот эти диаспоры, о которых я говорю, они, в общем-то, сформировались еще в средние века. Et leur but était la diffusion de la culture arménienne. И целью их было фактически распространение армянской культуры. Alors, donc c'est ça qui va nous occuper aujourd'hui, et il y en aura. Alors si on regarde la carte là, ce sont la carte donc, des centres culturels arméniens en Europe au Moyen-Âge. Вот в связи с этим вот об этом мы поговорим. Вот посмотрите, пожалуйста, на карту. Здесь изображены основные армянские центры в Европе в средние века. Alors on voit bien qu'il y a 3 concentrations. Видно 3 основных места концентрации. L'Italie, Италия, la Crimée, Крым, qui est dans un rond spécial à droite, который специально выделен в кружке справа, et l'Europe orientale. и Восточная Европа. Ce sont les 3 principales diasporas culturelles au Moyen-Âge. Это 3 основные вот такие культурные, как можно сказать, диаспоры армянские в Европе в Средневековье. Donc, alors historiquement, la tout première, c'est l'ensemble. Là. Oui. La deuxième. Non, la plus haute, la 2. Oui. Voilà. Oui, mais c'est pas venu. Alors, nous allons commencer par l'Italie. Мы начнем рассмотрение диаспор с Италии. Voilà donc la carte qui vous montre avec les dates, hein, si vous arrivez à lire, les dates des premières publications, des premiers manuscrits, des premières églises attestées en Italie. Alors vous voyez l'Italie du Sud à gauche et puis un agrandissement de l'Italie du Nord à droite. Да, вот вы можете посмотреть на этих картах вот, центры армянские в Италии. Если вы можете прочитать там надписи, то значит там вы можете обратить внимание на то, что там указаны даты
первых публикаций, первых манускриптов, первых церквей армянских в различных городах Италии. Alors pourquoi l'Italie? Il y a deux raisons essentielles. D'abord, l'expansion de l'Empire romain qui est arrivé jusqu'en Asie mineure. Почему речь идет об Италии прежде всего? Ну, тут очень простые причины. Во-первых, это то, что Римская империя в свое время распространилась далеко в Малую Азию. Et la deuxième raison, c'est le fait que, après, quand l'Arménie est devenue un État chrétien au IVe siècle, eh ben, elle avait toujours les yeux sur Rome, qui était le centre du christianisme. И потом вторая причина это в том, что когда Армения в IV веке стала христианской страной, естественно, взоры армян были устремлены к Риму, как к центру всего христианства. Alors, le premier contact est très ancien, il date du 1er siècle avant Jésus-Christ. Первый контакт был отмечен еще в первом веке до нашей Quand эры. alors là, vous avez une monnaie d'un des plus célèbres rois d'Arménie, Tigrane le Grand. Вот вы видите на экране монету Tigrane le времен Grand, donc au армянского premier царя siècle avant Тиграна Jésus-Christ. Alors, vous voyez, Великого. à gauche, donc c'est sa représentation, et Налево его профиль. à droite, il y a la légende en grec qui dit Tigranos Basileus Basileon, Tigrane, le roi des rois. Да, а с правой стороны надпись на греческом гласит Тигран, царь царей. Pourquoi l'inscription est-elle en grec? Почему надпись Tout на simplement греческом? parce que l'arménien n'était pas écrit à l'époque. Очень просто, потому что во времена царя Тиграна Великого армянский язык был... L'alphabet arménien date seulement du 5e siècle. Мы знаем, что армянский алфавит... Donc les был monnaies в étaient V веке. écrites en grec puisqu'il n'y avait pas d'arménien. Да, поэтому Alors, в это время, конечно... Tigrane a писали на étendu греческом. son royaume depuis la mer Caspienne jusqu'à la Méditerranée. Царь Тигран Великий расширил пределы своей империи... Mais c'était l'époque de l'expansion de Rome en Asie. Но это была эпоха римской экспансии в Азии. Et donc nécessairement, il y a eu un conflit entre les Romains et l'empire de Tigrane. И естественным образом случился конфликт между Римской империей и империей Тиграна. Et finalement, Tigrane a été vaincu par le général romain Pompée. И в конце концов Тигран был побежден римским генералом Помпеем, полководцем. Par le général romain, oui, Pompée, Tigrane. Oui. Voilà, là c'est une gravure qui représente donc Tigrane qui se rend devant Pompée pour reconnaître sa défaite. Да, гравюра, вот вы можете видеть, изображающая момент, когда Тигран, значит, сдается Помпею и признает свое поражение. À cette époque, alors un peu, donc, mais c'était déjà un premier contact. Это был уже первый контакт. Plus tard, alors quand en 63 après Jésus-Christ, les deux voisins de l'Arménie, d'un côté Rome à l'ouest et de l'autre côté le royaume d'Iran, les Parthes, la dynastie des Parthes à l'est, quand ils ont décidé de faire un pacte, le pacte consistait à mettre sur le trône d'Arménie le frère du roi Parthe, mais qu'il aille à Rome se faire couronner par Néron, l'empereur Néron. Значит, длинная фраза. Значит, следующий контакт был тогда, когда, значит, соседи Армении, значит, Римская империя с запада и Парфянская империя с востока, значит, решили посадить на трон Армении брата парфянского императора. Mais il devait aller à Rome pour se faire couronner par l'empereur Néron. Ну, значит, вот этот император должен был поехать в Рим, чтобы короноваться из рук императора римского Нерона. Donc il y a eu un voyage du roi d'Arménie à Rome, et nécessairement avec toute une suite de nobles avec lui, et dont certains sont restés, se sont installés à Rome. И вот такого рода путешествие, которое предпринималось в сопровождении, соответственно, свиты, приводило к тому, что какие-то армянские вельможи оседали. Alors cette histoire est très... Alors on ne la connaît évidemment que par les sources romaines, puisque l'arménien n'était toujours pas écrit. Об этих моментах мы знаем по-прежнему из римских источников,
потому что, как уже говорилось, в этот период армянский язык еще не имел своего алфавита. Donc le roi s'appelait Tiridate Ier. Царь это назывался Тардат Et I. cette histoire a été tellement célèbre que plus tard, quand l'Arménie est devenue chrétienne, au IVe siècle, donc après Jésus-Christ bien sûr, l'empereur romain Constantin est lui aussi devenu chrétien, et il y a une légende représentant ici, selon laquelle le roi Tiridate et le catholicos d'Arménie, c'est-à-dire le chef de l'église, Grégoire l'Illuminateur, sont allés à Rome pour féliciter l'empereur Constantin. И вот такая еще известная легендарная история имела место, когда, значит, Армения уже приняла христианство, и после этого, значит, император римский Константин фактически тоже принял, значит, христианство Римской империи, царь Армении Тардат и католикос армян, значит, Григорий, они поехали в Рим, чтобы поздравить с этим выдающимся вот фактом императора Константина. Alors là, on connaît à partir de là beaucoup des individus arméniens installés en Italie et surtout à Rome. Un, par exemple, c'était un orateur qui s'appelait, bon, le nom était latinisé, Proeresios, mais c'était un Arménien et qui était un orateur. Et là, il y a dans sa biographie écrite en latin, il est précisé qu'à Rome, on lui a élevé une statue, hein, et c'est écrit en bas, à la reine des villes, au roi de l'éloquence. Значит, вот среди тех из известных армян, кто поселился в Риме, был, значит, такой человек, как известный оратор по имени Соломон. Le nom de ce monsieur. Peu importe, Proeresios. Proeresios, его имя, но это имя, значит, соответственно, в латинской транскрипции. Но это вот такой он был известный оратор, и о нем многократно упоминается в латинских рукописях, вот одна из которых вот, значит, была представлена на экране. Autre exemple, voilà ici un document qui parle, qui date donc de la fin du VIe siècle et où il est question d'un magistère, d'un maître, un soldat qui s'appelle Bahan. Вот еще один Bahan, c'est l'arménien Vahan. Да, еще один документ, значит, датируемый VI веком, где говорится об одном учителе, преподавателе, мэтр, в смысле слова, имя которого транслируется как Ваган или Ваган, значит, из этого совершенно видно, что он тоже, скажем, был армянского происхождения. Là, c'est donc un document en grec, c'est les actes d'un concile, le concile de Latran, donc en 649, et dans ces actes de ce concile, donc au 7e siècle, il est question à Rome d'un monastère des Arméniens. А вот еще один документ, значит, касающийся, это, значит, 7 век, документ, касающийся армянского монастыря Аром. Oui, да, армянского монастыря в Риме. Ну, там процедурные какие-то моменты касательно установления этого армянского монастыря. Là, c'est à Naples. À Naples, on a trouvé un calendrier lapidaire, c'est-à-dire un calendrier sur pierre, où il est question, au 9e siècle, qui date du 9e siècle, où il est question de Grégoire l'Illuminateur, celui qui a introduit le christianisme en Arménie, et de même, alors là, c'est à gauche, là, le deuxième et troisième nom, Grégorius, et il est question aussi des vierges qui ont Lipsimé et Gaiané qui ont été martyrisés au moment de la christianisation. Вот еще один пример лапидарной надписи, то есть надписи на камнях, которая была, значит, сделана в Неаполе в 9 веке. И там среди прочих имен упоминается креститель Армении Григорий Просветитель, а среди, значит, дев мучениц упоминаются, значит, Липсиме, Гайане, известные. Alors là c'est plus tard en Italie du Sud, à Bari, qui est dans le sud de l'Italie. On a ici un document où il est question en bas, ce qui est souligné, c'est un document avec plusieurs témoins, dont un prêtre arménien, Hovsep. C'est-à-dire
c'est-à-dire Joseph. Вот документ из Южной Италии, Бари, город, не знаю, кто это. Да, значит, документ, в котором упоминаются, среди прочих, значит, имена свидетелей, это судебный документ, значит, и там есть человек по имени José Belliotti. Là, c'est toujours en Italie du Sud. Это опять Южная Italia. C'est alors le reste d'une église dans un village qui s'appelle Forenza, en Italie du Sud, dont on ne connaît pas. Forenza, c'est le nom du village. Форенсас, какая-то деревня, там остатки армянского. Et ça reste un mystère, on ne sait pas de quand elle date. И Tout, это остается тайной, никто не знает, Voilà. когда это было. tout ce qu'on possède, c'est voilà un document ici, qui est daté de 1202, où la partie soulignée, écrit en latin, Santa Maria de Armenis, c'est-à-dire l'église à Forenza. Об этой церкви есть только одно упоминание, где документ датирован 1202 годом, в котором есть упоминание о церкви Санта Святой Марии армянской. Да? То есть вот там подчеркнуто. Il est de 1202, donc l'église est antérieure, forcément. Mais on ne sait pas. Да, то есть вот в 1202 году упоминается эта церковь, вот, но ничего больше об этом Alors, ce qui est intéressant aussi, c'est que cette ville de Forenza est exactement à égale distance des deux mers. Donc elle est en plein centre. Что интересно, этот город, о котором упоминалось, Флоренса, он находится на равном расстоянии в центре итальянского Пенинского. Donc ce n'est pas, на равном расстоянии от Утмари. ce n'est pas dû à des commerçants, puisque c'est loin des côtes. То есть это никак не было связано с коммерцией, с торговлей, поскольку ну, известно, что торговцы базировались на берегах моря, да, а это в центре Пенинского полуострова. Alors là, à partir de cette époque, commence à y avoir une grosse concentration en Italie du Sud. Pourquoi? Parce que l'Italie du Sud avait été reconquise par les Byzantins. В этот момент наблюдается вот как раз сильное армянское присутствие, концентрация на юге Италии. Почему? Потому что юг Италии вот, в свое время был присоединен очень недавно к части Византийской империи. Donc il y avait, pour les Arméniens, il y avait beaucoup d'Arméniens dans l'Empire byzantin, et bien ils venaient s'installer en Italie du Sud. И поскольку в Византийской империи было достаточно много армян в разных районах, то они оттуда приезжали в эту часть Византийской империи, на юг Италии, и селились там. Là c'est encore une ville d'Italie du Sud qui s'appelle Matera, où là, la porte que vous voyez là, c'est la porte d'une église arménienne qui existe toujours. И на этой фотографии видна дверь армянской церкви. Toujours en Italie du Sud, une ville qui s'appelle Nardo. Et bien sur la place centrale, vous avez cette église avec la statue de Saint Grégoire l'Illuminateur. На юге Италии, опять-таки, в городе Nardo. Нардо, на центральной площади есть значит, церковь, на которой есть статуя Григория Просветителя. Alors il y a encore des mystères. Déjà, l'église de Forenza, c'est un premier mystère. Это первая такая, одна из первых загадок. Alors un mystère beaucoup plus important, ça c'est une église à Florence, Firenze, la ville de Florence. Есть церковь во Флоренции. Et vous avez, elle s'appelle San Miniato. И она называется Сан Miniato. Miniato, c'est Minas en arménien. Minas. Et là, vous avez une mosaïque dans l'abside de l'église où, regardez, on lit San Miniatus Rex Hermenier. Ага, и там есть фреска вот такая вот на апсиде и с надписью Сан Миатус, король, царь Армении. Откуда это непонятно. Ça reste un mystère, parce qu'on ne connaît aucun roi d'Arménie qui s'appelait Minas. И это действительно большая загадка, потому что истории неизвестен армянский царь по имени Минас. Voilà. Alors, pourquoi en fait une des raisons alors, donc il y a eu plusieurs périodes. D'abord, la population arménienne à Rome, suite au voyage suite d'abord aux conquêtes romaines en Asie et au voyage de Tiridate Ier. Начну первоначально, как уже говорилось, армянское население в Римской империи появилось благодаря римским завоеваниям Малайзии и визиту армянского царя Тардата Святоликоса, о чем уже говорилось, в Рим. Ensuite, une deuxième période, à peu près du 8e au 11e siècle, c'est pendant la période où l'Italie du Sud était byzantine. Второй период с 8 по 11 век, о котором уже говорилось,
это когда южная часть Италии принадлежала Византийской империи. Alors, encore plus importante est la troisième période. La troisième période, c'est l'époque, alors c'était le sujet d'ailleurs de la conférence ce matin, quand, à partir du XIIe siècle, un royaume d'Arménie a été recréé, mais en dehors de l'Arménie, en Cilicie. И третий этап можно характеризовать, он начался, значит, в XII веке, когда армянское королевство, царство королевство было воссоздано в Киликии, то есть за пределами исторической Армении. Alors, quel rapport avec l'Italie? La raison est très simple, c'est que l'Arménie s'est trouvée brusquement avec une façade maritime sur la Méditerranée, une côte méditerranéenne. И причина вот таких отношений, связи широких очень проста, потому что это армянское государство, созданное вне пределов исторической Армении, находилось на побережье Средиземного моря, имело большой выход к морю. Or, qui étaient les principaux commerçants méditerranéens? C'était les villes italiennes et surtout Gênes et Venise. А кто были главными мореплавателями, торговцами в Средиземном море? Это были представители итальянских республик, городов и прежде всего Венеции и Генуи. Donc les Arméniens ont eu des contacts très profonds avec les Génois et les Vénitiens. Таким образом, армяне имели очень тесные контакты именно с венецианцами и генуэзцами. Voilà, ça c'était une copie la fin, dans un registre conservé à Gênes. En 1201, le premier roi d'Arménie cilicienne a signé un privilège commercial, c'est-à-dire des autorisations spéciales pour les commerçants génois. Вот выдержка из документов, это оригинальный документ, подтверждающий торговые привилегии, данные армянским королем Киликии генуэзским купцам. Ça, 1201. 1201 год. Alors ça n'est pas l'original, c'est une copie. Это не оригинал, это Alors копия. qui se termine en haut, la fin est en haut de la page. Вот конец этого документа вы можете видеть вверху страницы. Et ce qui est intéressant, c'est de lire la signature. И что здесь интересно, La signature. это подпись. Et c'est écrit Léo Takavol Rayos. Написано Léon, царь. Alors Takavol Rayos, ça veut dire roi d'Arménie. Да, король Армении. Mais regardez Léo est écrit en grec. Ну посмотрите, Léon написано по-гречески. Et non pas en arménien. Не по-армянски. Voilà. Alors ça c'est la même année, quelques mois plus tard, le même roi a octroyé un privilège aux Vénitiens. Cette fois-ci. Несколькими месяцами позже тот же король, царь, дал привилегии торговли письменной венецианским купцам. Et ça c'est encore la copie qui est conservée aux archives de Venise. И это тоже копия архивного документа, который содержится в венецианских архивах. Tout ça signifiait que beaucoup d'Arméniens, justement, s'étaient installés à Gênes et à Venise pour être les correspondants commerciaux. Значит, из этих документов недвусмысленно следует, что многие армяне обосновались как в Генуе, так и в Венеции в качестве торговых представителей при этих республиках. Alors plus tard, là c'est quelques dizaines d'années plus tard, un privilège commercial, cette fois-ci pour un privilège commercial aux Siciliens, qui est octroyé aux Siciliens, les commerçants de la Sicile. Сицилия. Oui, au sud de l'Italie. Несколькими десятилетиями позже такой же документ был выписан, сделан итальянским купцам в Сицилии, значит, на юге Италии. Alors cette fois-ci, ça c'est l'original. А вот это, на этот раз, это оригинальный документ. Ça c'est l'original, c'est pas une copie, c'est l'original. Et vous voyez, en bas, il y a le texte arménien. И вы видите, наверху есть текст на армянском языке. Et en haut, c'est la traduction latine. А сверху, еще выше, есть перевод на латинский язык. На латынь. En 1271, le célèbre voyageur Marco Polo, qui est allé jusqu'en Chine, eh bien, il a débarqué en Cilicie d'abord, en 1271. Значит, в 1271 году Марко Поло, итальянский известный путешественник, предпринимая свое путешествие в Азию, значит, он выселился в Киликии. Et vous voyez, Marco Polo était italien,
Et ce n'est pas par hasard qu'il a choisi de débarquer en Cilicie, c'est-à-dire dans le royaume d'Arménie. Да, мы знаем, что Марко Поло был итальянец, и, видимо, совершенно не случайно, что вот этот итальянский путешественник решил начать свое путешествие, значит, пристать к берегу именно в армянской Киликии. Alors il a débarqué dans le principal port qui s'appelait Agas. Он значит, приплыл в важнейший киликийский порт, который носил название Аяс. Et il est émerveillé de voir que l'activité du port d'Agas. И он, значит, вот, увидел и оценил возможности этого большого порта. Là, c'est un des manuscrits du texte de Marco Polo, et vous voyez une miniature qui représente justement l'activité commerciale du port d'Agas. Вот это выдержка из манускрипта Марко Поло, и там есть гравюра, миниатюра, которая показывает активность большую торговую в порте Аяс. Donc tout ça, c'est Venise et Gênes, mais à Rome, continuait. Ça, c'est un manuscrit, c'est une miniature d'un manuscrit arménien copié à Rome en 1240. Ну, мы говорили о Генуе и о Венеции, но все продолжалось, имеется в виду армянское присутствие, и в Риме. И вот вашему вниманию предлагается армянский манускрипт, значит, сделанный в Риме в 1240 году. Donc il y avait 1240, ce qui veut dire qu'il y avait ce qu'on appelle un scriptorium. Un scriptorium, c'est un atelier de copie de manuscrits. То есть это говорило о том, что уже в это время в Риме был, так сказать, переводческое бюро, ну, пишущее бюро, которое могло создавать манускрипты на армянском языке. То есть там были люди, которые знали, как это делать, армяне. Encore plus intéressant, comme vous savez, c'est un art typiquement arménien qu'on appelle le khachkar. Да, Les ну, croix типичный de армянский pierre. хачкар, как бы на Les камне. croix de pierre. Да, каменный. Eh bien, ça, c'est un khachkar en marbre qui a été sculpté à Rome en 1246. Этот хачкар был установлен, Khachkar, c'est des croix de pierre. C'est des... Или тысячи там кельвин? À Rome. А, Ромусе. À Rome. Он был сделан и установлен в Риме в 1240. Donc, tout ça, ça traduit une très importante présence arménienne à Rome. Да, и это тоже доказывает, так сказать, постоянное и важное присутствие армян Alors, в Риме. Ça, c'est un texte d'un Italien, voilà, ça c'est l'édition. C'est un texte du XIVe siècle, de Florence, écrit par un Florentin. Et alors, à la fin, on lit en italien, il crie plein d'allégresse, non comme à nous qui crions Scorpi, Scorpi, qui n'a aucun sens cette phrase. А вот этот документ, значит, отрывок из документа, написанного во Флоренции флорентийцам в конце 14 века, и последние две фразы, они цитируются по-итальянски, они какие-то бессмысленные. Scorpi, Scorpi, ça n'a aucun sens en italien. Скорпи, Donc, нет mais jusqu'au moment où on a retrouvé le vrai manuscrit, et regardez ce que dit le vrai manuscrit, il dit non como armeni gritando solpi, solpi. C'est-à-dire comme des Arméniens qui crient solpi. C'est quoi en arménien? Soul, ça veut dire saint. То есть, ну, нашли потом настоящий документ, где эта фраза имеет уже смысл непосредственный, потому что она переводится таким образом, что, значит, как говорят, как произносят армяне, сорпи, сорпи, то есть сурп-сурп. Autrement dit, à Florence, c'était très commun de voir des Arméniens sortir de l'église et chanter soul, soul. То есть это говорит о том, что в Флоренции люди видели армян, выходящих из церкви и распевающих песнопение сурп-сурп. Voilà. Ça, c'est un manuscrit arménien encore, copié à Gênes en 1325. Donc là aussi, il y avait un scriptorium. On copiait des manuscrits. Этот документ из Генуи датирован 1325 году, написан на армянском, что тоже говорит о том, что там были люди, которые могли создавать. Alors ça, une autre ville en Italie, Perugia, Pérouse. Город Перуз в Италии. Eh bien, ça, un manuscrit de 1331, copié à Pérouse. Donc vous voyez là, 1331 года написаны в этом tout un réseau de présence arménienne en Italie. на армянском языке, соответственно. Voilà. Ça, alors au XIVe siècle,
un manuscrit copié à Bologne. Манускрипт, значит, скопированный в Болонье в XIV веке. Alors tout ça c'est très important parce que là, dès que les Arméniens s'installent quelque part, il y a deux choses qu'ils faisaient. Ils construisaient une église et ils créaient un scriptorium pour copier des manuscrits. Да, значит, и две важные вещи, которые делали армяне всегда в том или ином месте, вот в Италии в частности, это строили церкви и создавали манускриптарий, как правильно перевести? Скрипторий. Да, то есть место, где L'autre chose intéressante, ce royaume d'Arménie, en Cilicie, est tombé en 1375. Как мы знаем, армянское королевство в Киликии пало в 1375 году. Et le titre de roi d'Arménie, le titre seulement, formel, est passé au roi de Chypre. И формальный титул короля Армении перешел к кипрскому королю. Et le dernier, au XVe siècle, a épousé une princesse, une noble vénitienne qui s'appelait Catherine Cornaro. И последний из этой династии в 15 веке, значит, женился на княжне из Венеции. Oui, une noble de Venise. Да, на благородной девушке из Венеции, которую звали, ну, Caterina Cornaro. Катерина Корнaro. Ça, c'est un portrait de Caterina Cornaro qui se trouve en Pologne, à Cracovie. И находится портрет в Польше, в городе Краков. Et ça, c'est la tombe de Catherine Cornaro qui se trouve à Venise. Et regardez ce qui est écrit. Catherine Cornaro, reine de Chypre, de Jérusalem et d'Arménie. И это могила этой дамы, которая находится, значит, в Италии, соответственно. И на ее камне надгробно написано, что она королевна Кипра, Иерусалима и Армении. Alors maintenant, un nouveau mystère. Je vous ai déjà parlé de plusieurs mystères. Un nouveau mystère, ça concerne le fameux Leonardo da Vinci. Касающийся знаменитого Леонардо да Винчи. Donc, parmi les manuscrits de Leonardo da Vinci, il y en a un qui est conservé à Milan et qui s'appelle le Codex Atlanticus. Среди документов его есть один, который хранится в Милане и называется он на латыни. Dans ce Codex Atlanticus, il y a 3 pages où Leonardo da Vinci parle de l'Arménie. И в этом dокументе есть 3 страницы, на которых Леонардо да Винчи пишет об Армении. Alors, il y a par exemple sur cette page tous les passages soulignés. En particulier, le passage souligné en haut, le premier passage souligné, il est écrit Ritrovandomi in questa parte d'Armenia. Ça veut dire quand je me suis retrouvé dans cette partie d'Arménie. Вот первый абзац, там в переводе с латыни фраза звучит так. Ça reste mystérieux. Est-ce que Léonard de Vinci est allé en Arménie ou non? Ça n'est pas encore Где говорится о месте в Армении, где он, Леонардо да Винчи, появился. En tout cas, Leonardo da Vinci connaissait l'Arménie. Clair. В общем, как бы то ни было, получается, что Леонардо да Винчи был знаком с Арменией. C'est encore une preuve de l'importance de la présence. Это является еще одним важным подтверждением вот этого армянского. Là, c'est à Rome, c'est un ancien temple grec qui s'appelait Sainte Marie l'Égyptienne. Это старый греческий храм, Sainte Marie l'Égyptienne à Rome. Святой Марии Египетской находится он в Et qui a Риме. servi d'église arménienne pendant plusieurs siècles. И который служил армянской церкви на протяжении многих веков. Alors, on en vient là, peut-être quelque chose de plus important, c'est une photo du premier livre arménien imprimé au monde. Это репродукция страницы первой армянской печатной книги. Il a été imprimé à Venise en 1512. Как известно, она была напечатана в Венеции в 1512 году. Alors, le premier lieu d'impression arménienne, c'est donc en Italie, Venise. Таким образом, первый источником книги печатной армянского стало в En Венеции. 1512. Après, le deuxième lieu d'impression, plus tard, en 1562, c'est à Constantinople. В 1562.
50 ans après. 50 лет спустя, в 1562 году, только была напечатана следующая армянская книга в Константинополе. Le troisième lieu d'édition arménien, on revient en Italie, c'est à Rome, en 1583. 583, oui. Ага, значит, в 1583 году третье место армянского книгопечатания, мы опять возвращаемся в Италию, это было в Риме. Et comme ça, pendant longtemps, toute l'édition arménienne s'est faite en diaspora. Le premier livre arménien imprimé en Arménie date de 1772, c'est-à-dire 260 ans après le livre imprimé à Venise. Да, и то есть центры армянского книгопечатания были за пределами Армении, поскольку первая книга была напечатана непосредственно на территории Армении в 1772 году, то есть через 2,5 столетия после... Autrement dit, pendant 260 ans, toute l'édition arménienne s'est faite en dehors d'Arménie, dans То les есть на diasporas. протяжении до этого 260, если быть более точным, лет армянские книгопечатания производились за пределами, собственно, Армении. Alors, la présence arménienne en Italie a encore augmenté à partir du début du XVIIIe siècle, parce que, alors, un religieux catholique arménien, Morital de Sébaste, originaire de la ville de Sébastia, Morital de Sébaste, qui était persécuté dans l'Empire ottoman, eh bien, a trouvé refuge à Venise. Армянское присутствие стало еще более усиливаться в начале XVIII века, когда известный армянский священник Мхитар Себастийский, родом из Себастии, будучи преследуемым в Османской империи, нашел себе убежище также Venise. нашел пристанище в Венеции. Et la République de Venise, qui à l'époque est une république indépendante, lui a donné une île. И Венецианская республика, которая в то время, как мы Alors, знаем, vous voyez была sur независимым cette carte, donc, vous voyez, il y a la Venise, et vous voyez à droite, il y a quelque chose de souligné en rouge. Да, оно предоставило этому аббату остров, который на этой карте справа внизу подчеркнут красным. C'est l'île qui s'appelle San Lazzaro, Saint-Lazare. Этот остров называется Сан-Лазар или Святого Лазаря. Et c'est là qu'a été fondé cet ordre catholique qui s'appelle les Mékitaristes, du nom du fondateur Mékitar, qui existe encore maintenant. Именно на этом острове был основан орден мехитаристов по имени аббата Мехитара, который существует и по сегодняшний день. Et qui a été un centre culturel absolument fondamental. Который был абсолютно непререкаемым фундаментальным культурным армянским центром. Là, c'est un tableau d'un peintre arménien de Crimée, Aivazovski, qui représente, alors à droite, donc c'est l'île de Saint-Lazare, au fond c'est Venise, à droite c'est l'île de Saint-Lazare, et là, il y a le poète anglais Lord Byron qui vient visiter l'île de Saint-Lazare. На этой картине, принадлежащей Перу известного художника-мариниста из Крыма, армянского происхождения Айвазовского, изображен справа, в правом нижнем остров Святого Лазаря, Сан-Лазара, вдалеке это Венеция, и запечатлен момент прибытия на остров Сан-Лазара в армянский монастырь великого английского поэта Байрона, который посещал... Et même Byron venait tous les jours à Saint-Lazare, et avec l'aide des pères mékitaristes de Saint-Lazare, il a écrit une grammaire arménienne en anglais. И ежедневно проезжая на протяжении долгого времени на остров Святого Лазаря из Венеции, с помощью армянских священников, значит, Байрон создал армяно-английскую грамматику. Plus tard, au début du XIXe siècle, quand Napoléon a conquis l'Italie, il a fait interdire les ordres religieux, les monastères. Когда Наполеон в начале 19 века захватил в том числе Италию, он распорядился запретить деятельность монашеских орденов. Et donc, il a fait une seule exception, c'est justement cet ordre à Saint-Lazare, parce qu'il a considéré que c'était plus un institut scientifique qu'un institut religieux. Единственное исключение, которое сделал Наполеон для монашеского ордена, было сделано для как раз конгрегации мехитаристов на острове Сан-Лазара, поскольку Наполеон пришел к выводу, что это учреждение
имеет скорее научный, нежели общерелигиозный характер. Voilà l'original du décret de Napoléon qui est conservé à Saint-Lazare. Вот оригинал наполеоновского декрета, который касается острова Сен-Лазар. Et l'article 1 dit les moines arméniens de l'île de Saint-Lazare de Venise sont autorisés à conserver leur statut. И в первом же пункте говорится, что вот монахи армянские острова Сан-Лазара имеют право на сохранение своего статуса. Donc voilà tout. Bon, en gros, disons, ça continue maintenant, mais l'importance énorme de l'Italie dans la culture arménienne. Мы вот таким образом еще раз хотим подчеркнуть непреходящую важность Италии для развития тому времени армянской культуры. Comme j'ai dit au départ, donc, on va parler de trois centres culturels. Le principal, c'est l'Italie. Le deuxième, c'est la Crimée. Alors, pourquoi la Crimée? Как я сказал в начале моего выступления, я выделяю три центра таких в Европе, где было армянское сильное культурное присутствие. Один из них это Крым. Почему Крым? Alors, quand le royaume d'Arménie en Cilicie est tombé en 1375, beaucoup d'Arméniens sont partis de Cilicie. Когда в 1375 году упало армянское Киликийское королевство, многие армяне эмигрировали из Киликии, покинули ее. Alors, où sont-ils allés? Eh bien, dans divers endroits, mais à cette époque, la côte sud de la Crimée, qu'on voyait ici, appartenait aux Génois. Они помигрировали, ушли в разные места. Ну вот, что касается Крыма, значит, в то время южное побережье Крыма контролировалось генуэзцами. Or, les Arméniens connaissaient très bien les Génois, puisque pendant 2 siècles, ils ont fait du commerce avec eux. И армяне хорошо были знакомы с генуэзцами, поскольку, как мы говорили, на протяжении 2 столетий, как минимум, они имели тесные торгово-коммерческие связи с Генуей. C'est la raison essentielle pour laquelle beaucoup d'Arméniens sont allés s'installer dans le sud de la Crimée, sous l'autorité des Génois. Именно по этой причине очень большое количество армян покинуло Киликию, обосновалось на южном берегу Крыма, юго-восточном берегу Крыма под властью генуэзцев. La principale ville arménienne, alors là, j'ai une flèche là, c'est une ville que j'appelle maintenant Féodosia. Главный город армянского присутствия в этой части Крыма, главный город армянский, это то, что называется Феодосия. Mais qui, pour les Génois, s'appelait Kaffa. Но генуэзцы называли этот город Кафа. Alors les Arméniens sont installés beaucoup à Kaffa, et après Constantinople, Kaffa était la ville où il y avait le plus d'églises arméniennes. И в те времена, значит, Феодосия стала вторым после Константинополя городом в мире, где имелось наибольшее количество армянских церквей. Ça, c'est un document génois de 1455. Это генуэзский документ 1455. 1455 года. Donc c'est un document en latin. La phrase que j'ai soulignée dit explicitement qu'à Kaffa, il y avait une majorité d'Arméniens. В этой фразе сказано, что большинство населения Кафы являются армянами. Autrement dit, en 1455, les Arméniens formaient plus de la moitié de la population de Kaffa. Таким образом, в 1455 году армяне составляли более половины населения Кафы. Voilà une vue de Kaffa prise d'un endroit qui s'appelait justement Hayot Pest, c'est-à-dire la forteresse des Arméniens. Вид современной Феодосии снятый с места, которое называется до сих пор армянская крепость. Voilà, alors une autre église de Kaffa qui s'appelait Saint-Jean-Baptiste, une autre église arménienne de Kaffa. Les ruines d'une autre église arménienne, cette fois-ci en dehors de Kaffa. Il y en a beaucoup en Crimée. Oui, la Carantine, oui. Et ça, c'est l'état actuel de l'église de Yalta en Crimée. А это современная фотография армянской церкви в Ялте. Ну, это более современная. Et ça, alors, c'est le plus important monastère arménien de Crimée, qui s'appelle Soulprach, Sainte-Croix. Et ça, c'est l'état actuel. Это самый известный из сохранившихся в Крыму армянских монастырей, который называется Суркач, то есть Святой Крест. И в настоящее время он... Vous voyez à droite ici, on voit un peu sous
sous le toit, il y a une inscription arménienne qui fait tout le tour. И видно, что под значит, на куполе на барабане церкви имеется надпись на армянском языке. Ça, c'est une porte en bois sculpté, faite à Kaffa, qui se trouve maintenant au musée de l'Ermitage de Saint-Pétersbourg. Это резная деревянная дверь из армянской церкви из Феодосия, которая сейчас хранится в Эрмитаже в Санкт-Петербурге. Et là un manuscrit de 1360, puisqu'évidemment, il y avait aussi des scriptoriums fondés par les Это Arméniens. манускрипт 1360 года, который тоже сделан там, в Крыму. Voilà. Un autre exemple, un manuscrit plus tardif du XVIIe siècle. Это более поздний тоже манускрипт 17 века был. Et ça, alors c'est l'un des Arméniens de Crimée les plus célèbres, c'est justement ce peintre Aïvazovski, dont je vous ai montré un tableau tout à l'heure. Aïvazovski était un très grand peintre de marine. Il est mort en 1900, juste. Hein. Et voilà, ça c'est son autoportrait qui se trouve à un musée, dans le musée de Florence. Да, и этот его автопортрет, который здесь представлен, он уже 19 века, как вы знаете, хранится в музее во Флоренции. Et ça c'est son tombeau. C'est son tombeau à Kaffa, où l'inscription sur le tombeau est en arménien. Да, вот это могила Айвазовского, значит, известная. En fait, son prénom était Айвазян. Да, где написана его фамилия по-армянски, как Айвазян она звучит, и надпись на нагрудном камне, соответственно, тоже на армянском. Alors, on passe maintenant, pour terminer, à la troisième région, donc l'Europe centrale et orientale. И третий регион, о котором я начал говорить в самом начале, под армянского присутствия, это страны Восточной Европы. Alors, on a un grand voyageur arménien qui s'appelait Siméon de Léhatzi, c'est-à-dire Siméon le Polonais. Был такой известный армянский путешественник, Siméon Léhatzi или Симеон Польский. a voyagé en Europe centrale au début du XVIIe siècle. Он путешествовал по Центральной Европе в начале 17 века. Et là, au début de son récit, voilà, je vais vous traduire donc la phrase. Si on compte depuis Bourdana, la Bogdanie, c'est la Moldavie actuelle, hein, en Roumanie. Si on compte depuis la Bourdanie jusqu'à Istanbul, de la Roumélie, hein, c'est-à-dire la Roumanie toujours, jusqu'à la Grande Venise, donc vous voyez, de Moldavie jusqu'à Istanbul, de la Roumélie jusqu'à Venise, il n'y a pas une ville, un village ou une ferme où on ne trouve pas un Arménien. То на расстоянии от города вот Буржана в Молдавии нынешней, да, до Стамбула и от Румелии, то есть Румынии до Венизы, да? Oui, Roumélie jusqu'à Venise. Да, на этом участке практически вы не найдете города, деревни или фермы, где бы не нашли армянина. Oui, c'est bien entendu exagéré, mais ça veut dire quand même qu'il y en avait énormément. Экзотично. C'est-à-dire Siméon Léhatzi a rencontré partout des Arméniens. Но факт остается фактом, что этот человек Dans cette région d'Europe orientale. путешествие по этому региону, в общем-то, центральной и восточной Европы, он действительно встречал много армян. Vous voyez la densité de la présence arménienne. Alors, pourquoi l'Europe orientale? De même qu'il y avait une raison pourquoi la Crimée. Eh bien, les Arméniens étaient une très grande Crimée, mais en 1572, les Turcs ont occupé la Crimée. Мы знаем, мы говорили, что армяне имели численное большое присутствие в Крыму, но в 1572, кажется, году турки захватили Крым. Quand les Turcs ont occupé la Crimée, beaucoup d'Arméniens sont partis. Когда турки захватили Крым, многие армяне оттуда ушли. Et ils sont allés où? Eh bien, ils sont allés vers les royaumes chrétiens les plus proches, qui étaient la Hongrie et la Pologne. И они пошли в ближайшие, расположенные рядом, христианские королевства, а это была Польша и Венгрия. Leur port d'arrivée, c'était la ville qui s'appelait à l'époque ici, qui s'appelait à l'époque Akerman, qui est maintenant en Ukraine, qui s'appelle Bilhorod. Voilà, c'est ça. И они высаживались в месте, которое называлось ранее Акерман, а сейчас называется Белгород-Днестровский. Donc ils débarquaient là, et ensuite, alors vous voyez bien, on voit le flot, ils remontaient vers la Pologne ou vers la Hongrie. И они потом поднимались вверх
значит, в сторону Венгрии и Польши, что видно... вот, Et là, partout, ils s'installaient. И Vous voyez, tous ces points, c'est des points où les Arméniens sont installés. по ходу своего этого продвижения вглубь этих стран, они основывали поселения, которые вот видны на этой Alors, карте. il y avait un deuxième chemin qui, lui, alors, partait de Constantinople et qui remontait par la Bulgarie. Была другая дорога, то есть те, кто покидали C'est un deuxième chemin. Константинополь, они поднимались на Балканы через Болгарию. Ça, c'est alors un célèbre manuscrit très ancien qui date de 1007. 1007. Вот это старый документ, который, манускрипт, датирован 1007 годом. 1007. Довольно старый. Et qui a été fait à la ville qui s'appelle maintenant Edirne, à la frontière de la Turquie et de la Bulgarie, mais qui s'appelait à l'époque Andrinople. Этот документ был создан в городе, который по-турецки называется... Donc cet évangile d'Andrinople montre que là, à Andrinople, donc à la frontière turco-bulgare actuelle, eh bien, il y avait déjà, vous vous rendez compte, un scriptorium au début du XIe siècle, en 1007. То есть этот город, который также называется Андрианополь, находится на болгаро-турецкой границе. Значит, таким образом, этот манускрипт был создан там, в 1007 году, то есть в XI веке в начале там уже имелся скрипторий, где вот создавали такие документы. Ça, c'est le récit d'un voyageur français en 1421 qui a parcouru cette région et qui est passé, alors la ville soulignée, c'est la ville Brancastre. Brancastre, c'était le nom français de Ackermann, voilà. C'était le nom Документ français. французского путешественника, датированный 1421. 1421 году был И? документ французским путешественником. Он упоминает город, вот, который Акерман и... Вот, Donc, vous voyez, Brancastre est souligné, mais après, il précise qu'à Brancastre, où habitent Genevois, Valaches et Arméniens. C'est-à-dire où habitaient des Génois, Ага, des Roumains ага. et des Arméniens. И он говорит, что в этом городе жили генуэзцы, валахи, то есть румыны и армяне. Autrement dit, au début du XVe siècle, les Arméniens formaient une des trois principales communautés de la ville. То есть в начале 15 века армяне составляли одну из трех наибольших национальных групп этого города. Et ça, c'est un manuscrit qui est conservé au Matenadara à Yerevan, à la bibliothèque des manuscrits, et qui a été copié à Ackermann en 1459, au milieu du XVe siècle. А этот документ, который хранится в Матандаране, был копирован в Германии в 1451 году. Alors, en 1401, c'est marqué là, le roi, le prince pardon, de Roumanie, à l'époque, qui s'appelait Alexandre le Bon, a fait un décret pour favoriser l'installation des Arméniens. В 1401 Oui, c'était marqué. Oui. да, в 1401 году Да, румынский 1401. царь выпустил документ, который разрешал поселение армян в Румынии. Alors là, voilà, c'était la ville de Suceava, qui est une ville donc en Moldavie, enfin Moldavie, pas la République de Moldavie, la Moldavie roumaine. Это La город Moldavie en Сучава Roumanie. в Молдавии, ну, значит, Et- в румынской Et vous voyez une carte части. postale, et ici, là, en haut à gauche, c'est marqué Arménie chez Kirche, église arménienne. На немецком здесь написано слева, нарисовано, значит, среди зданий И- городских и- армянская церковь. Et à droite, Zamka, c'est un couvent arménien, qui existe toujours. Да, и, значит, вот аббатство еще там армянское, которое существует в этом городе. Voilà un autre couvent arménien, à l'heure actuelle, près de Suceava, toujours. Вот еще рядом с этим городом, значит, армянское аббатство. Alors, la Roumanie actuelle est composée de la Moldavie et la Valachie, et puis il y a la chaîne des Carpates, la chaîne de montagne, Современной et Румынии. de l'autre côté c'est la Transylvanie. Молдавии, Румынской и Валахии, и между ними, значит, Alors, горная цепь Карпат, за которой находится... À une époque, au Трансильвания. XVIIe siècle, les Arméniens ont été persécutés en Moldavie à cause de la religion, parce qu'ils étaient de religion arménienne, alors que les Moldaves étaient de religion orthodoxe. А в 17 веке армяне, которые жили в Молдавии,
имели проблемы, их притесняли из-за религиозной принадлежности, поскольку они принадлежали к армяно-григорианской церкви, а большинство населения, значит, молдаване были православны. Donc c'est à peu près vers 1670 environ. 1670 environ. 1670. Примерно в 1670-е. Et à cette époque, donc de l'autre côté des Carpates, en Transylvanie, régnait un prince protestant С другой стороны Карпат, в Трансильвании, qui s'appelait Apafi. царство Апофии, Et ce prince protestant, латинского pour вероисповедания. développer le commerce dans ses États, a invité tous les Arméniens persécutés en Moldavie de franchir les Carpates et de s'installer en Transylvanie. И вот этот государь, так сказать, пригласил армян, которые притеснялись по религиозному мотиву из Молдавии, пересечь Карпаты и переселиться в Трансильванию. Et alors, là, en Transylvanie, alors il y a eu une très forte installation du commerce arménien, et là, surtout, alors, il y a une fameuse ville qui a été fondée par les Arméniens, В Трансильвании есть несколько городов. à peu près en 1700, et les Arméniens l'ont appelée Raya Karak, c'est-à-dire la ville arménienne. И в 1700 примерно году был основан город, который по-армянски назывался как армянский город. Et Raya Karak se traduisait en grec par Arménopolis. А по-гречески это переводилось и звучало как армянский. Ça, c'est une carte postale actuelle, hein, qui est en. C'est pas. Donc, alors, Arménopolis. Après, Arménopolis est passé dans la région est passée dans l'Empire austro-hongrois. Да, значит, это фотография современных строений этого Et là, elle a eu un nom allemand. В Австро-Венгерскую Le империю. nom allemand s'appelait justement Armeniorstadt, c'est-à-dire la ville des Arméniens. Да, и на немецком он назывался армянский город, да, Армеништадт. Après, quand il y a eu la séparation de l'Autriche et de la Hongrie, c'est dans la partie hongroise, donc ça a pris le nom hongrois de Samos-Újvár, que vous voyez ici. После разделения Австро-Венгрии, когда Венгрия отделилась, город стал называться Шамошвар в Венгрии. Et maintenant, elle a un nom roumain, Gerla. А румынское название этого города Герла. Mais il y a encore une très forte population arménienne, et au milieu là, vous voyez, c'est le principal monument de la ville, c'est la cathédrale arménienne. Да, и в этом городе значит, присутствует жители армянского происхождения. И одно из главных Arménien, attention, армянское... arménien catholique bien sûr, parce que la Hongrie est un État catholique et donc a obligé les Arméniens à se convertir. Да, и, конечно, эти армяне, они были католиками, да, то есть, поскольку Венгрия была католической страной. Alors ça, c'est une carte que j'ai trouvée par hasard en Angleterre, qui représente la Hongrie, ça c'est un détail, en 1908. Et à la place de Gerla, eh bien, le nom qui est souligné, c'est Armeniorstadt. Я нашел случайно карту в одном из архивов. Эта карта изображает территорию Венгрии. И вот здесь кусочек увеличен, подчеркнуто название города. Это 1908 года карта. Название города по-немецки Ce qui veut dire que le nom ville des Arméniens existait encore dans l'esprit des gens en 1908. Это говорит о том, что даже, как видите, в 1908 году это название армянский город бытовало, в том числе на официальных Il y a картах. eu en Transylvanie une deuxième ville fondée par les Arméniens, qui s'appelait à l'époque Elisabethpolis, et qui maintenant, c'est une carte postale, s'appelle Dumbrevani. Еще один город в Трансильвании, который был основан армянами, Елизаветполис назывался, а сейчас он называется Dumbrevani. Dumbrevani, c'est le nom roumain. Добровень. А, да, слушайте, да. Autre principal centre de la présence arménienne en Europe de l'Est, c'est en Pologne, cette ville qui s'appelle Zamość. Другой важный центр армянского присутствия в Восточной Европе, это Польша. Zamość. Город Замостье, да, если по-русски Замуж, по-польски Замостье. Zamość. Et ça, par exemple, ce sont dans la place centrale de Zamość, ce sont des constructions qui avaient été faites par les nobles arméniens. И на центральных улицах города вот хранились еще дома, построенные знатными представителями местной, значит, армянской Enfin, культуры. je vais terminer, hein, encore un peu de patience, quelques minutes seulement. Je vais terminer Я par закончу через несколько минут, еще внимание. l'Ukraine actuelle.
En Ukraine actuelle, alors западную. dans l'ouest de l'Ukraine, il y a deux villes qui ont une très grande population arménienne. L'une s'appelle maintenant Kamenets-Podolsky. Да, на Западной Украине есть города с сильным армянским когда-то присутствием. Один Alors là, из c'est Каменец-Подольский. la place centrale de Kamenets-Podolsky, Это центральная часть. qui s'appelle encore maintenant Place des Arméniens. Которая, центральная площадь этого города до сих пор носит название Армянская площадь. Ça, toujours à Kamenets-Podolsky, c'est un puits, hein, pour se faire ramasser de l'eau, qui s'appelle le puits des Arméniens. Это, значит, в центре города тоже водоразборная как бы колонна, башня, колодец, да, можно сказать, который до сих пор носит название армянский. Et ça, toujours à Kamenets-Podolsky, c'est l'église qui s'appelle Saint-Nicolas des Arméniens. Это тоже Каменец-Подольский, церковь святого Николая Армянского. Et voilà, ça c'est un manuscrit copié à Kamenets-Podolsky en 1606. В 1606 году этот манускрипт был сделан в Каменец-Подольске. Enfin, je termine par la ville qui est peut-être la plus importante pour la présence arménienne en Europe centrale. C'est la ville qui s'est appelée successivement Lemberg, Lvov et maintenant Lviv en Ukraine. Ну и последний город, где сильно было армянское присутствие, вот мы упомянем это, значит, Лемберг по-немецки. Si vous voyez ici, par exemple, ces deux photos anciennes, ici vous lisez en russe la rue des Arméniens. Да, вот на этой фотографии здесь можно по-русски прочитать армянские улицы. Elle s'appelle encore rue des Arméniens. Et ça, alors, c'est l'église. Alors, c'est intéressant parce que c'est la seule église arménienne en Europe centrale qui a un style arménien. А это кафедральный армянский собор Львова интересен тем, что это единственная в Европе армянская церковь, крупная такая, которая имеет национальный стиль. Toutes les autres ont un style européen. Все другие церкви и монастыри вот, армянские имеют общеевропейский стиль. Alors l'importance de Lvov, c'est que c'était le siège de l'archevêque Это было место пребывания de qui dépendaient tous les Arméniens d'Europe centrale. Это было место пребывания армянского архиепископа, который возглавлял всю армянскую паству в странах вот, Восточной Европы. Я от себя сделал замечание, в этом прекрасном здании снимали «Три мушкетера». Si on rappelle, je vous ai parlé des livres imprimés. Premier lieu d'impression, Venise, 1512. Deuxième, Constantinople. Troisième, Rome, en 1583. Eh bien, le quatrième, c'est justement Lvov. Lvov. Le quatrième lieu d'édition arménienne. L'édition. Ouais. Voilà. Мы с вами уже говорили о том, что первая книга была армянская, издана в Венеции, потом книга была издана в Риме, в Константинополе, извините, потом снова в Италии, в Риме. А четвертое место книга издания армянского, Ça, c'est город Львов. le premier livre arménien imprimé à Lvov en 1616. C'est le quatrième lieu d'édition arménienne. В 1616 году была издана вот, армянская книга во Львове, в четвертом месте армянская книга печатания. Et ça suppose une très grande présence pour fabriquer des machines à imprimer. Quoi. И это, конечно, начало фактор присутствия достаточно значительного армянского, раз там были типографские машины для печатания книг. Alors il y a une page des Arméniens de Lvov qui a été assez terrible. C'est à un moment, donc les autorités, à l'époque c'était l'Empire autrichien, donc catholique, et donc ils ont voulu imposer le catholicisme chez les Arméniens. C'était donc vers 1660. Et il y a un archevêque arménien qui s'appelait Nikol Torosovitch, c'est-à-dire Torossian, hein, Torosovitch. В Австро-Венгерской империи, в Австрийской империи армянам навязывали, соответственно, католичество. Это был 1660-е годы. И вот армянский епископ Никола Торосович, Николай, соответственно, Торосович, то есть Торосян изначально был епископом тогда. Voilà, donc, vous voyez sur cette carte, hein, les villes dont je vous ai parlé, Zamosk est là. На этой карте показаны города в Восточной Zamosk Европе, est о là, которых мы говорили. Lvov est là, Kamenets-Podolsky est là. Да, Oui, toutes ces villes. Замостье, вот, они там указаны. Voilà, donc en fait tout ça, ce sont des pages extrêmement riches de la culture arménienne. Заканчивая, можно сказать, что вот все эти места, о которых мы говорили, это
В общем, довольно такие яркие культурные страницы армянской истории в Европе. C'est ce que j'appelle justement les diasporas culturelles. Vous voyez, on est arrivé à peu près jusqu'au XVIIe siècle. À cette époque, il y a pratiquement rien comme culture arménienne, que ce soit en France, en Russie et encore moins aux États-Unis. И это то, что я называю культурными диаспорами армянскими, потому что мы говорили о, в общем-то, временах, приближающихся к 17 веку, а в 17 веке еще вообще нельзя было говорить о наличии какого-то культурного присутствия армян в России, скажем, во Франции, и тем более в Соединенных Штатах. Voilà, je vous remercie. И я Вопросы есть? Oui? La première fois, vous avez dit que l'histoire d'Arménie du Moyen-Âge, c'est une époque le plus glorieuse du peuple arménien. Qu'en pensez-vous? Quels sont les signes principaux de ce grandeur, de cette histoire? Tout ce qui est parvenu jusqu'à nous, alors au point de vue histoire, l'Arménie, le royaume d'Arménie en Cilicie a joué un rôle historique fondamental dans la politique mondiale. Et puis alors il y a une culture absolument extraordinaire qui s'est développée dans cette région. C'était une époque où l'Arménie... Pourquoi? Parce que en Arménie, sur le territoire arménien, était encastré. Il n'y avait aucune frontière maritime. Et il était toujours entre deux empires ennemis. Tandis qu'en Cilicie, le royaume a une grande façade maritime et il n'était pas entre deux ennemis, il était entre 4 ou 5 États. Et donc il a pu jouer un rôle diplomatique entre ces États. Et c'est ça qui lui a donné une importance mondiale. Я переведу. Значит, вопрос был такой, что почему считаете вот это время, 12-14 века, наиболее там славными в армянской истории и культуре? Значит, что имеется в виду? Ответ такого рода, что тогда было создано армянское киликийское королевство, царство, которое, значит, в отличие от территории исторической Армении, которая была всегда между двумя враждующими державами и не имела выхода к морю, в отличие вот от исторической географической Армении, киликийское армянское царство, во-первых, имело широкий выход к морю и пути торговли сообщений, и, во-вторых, имела и две враждебные державы по своим границам, которые давили на нее, как бы, а всегда 4-5 государств, лавируя между которыми можно было строить, грубо говоря, политические комбинации, придумывать какие-то ходы. И этот был век, когда действительно, благодаря существованию килики и ее внешним связям, армянская культура распространилась широко по близлежащим регионам, там, Европы, Израиля. Особенно Венецию. Особенно Венецию. Особенно, да. J'ai une question sur les communautés qui étaient en Europe centrale ou autre, dont on n'entend plus parler. Qu'est-ce qu'elles sont devenues? Ça peut paraître un peu bête comme question, mais quand vous y allez, il y a des Arméniens encore qui sont là-bas, ou ils étaient complètement assimilés? Il reste que de la culture ou de l'architecture ou... Il demande si la situation actuelle dans ces centres où il y avait des Arméniens. Я просто не расслышал. Вопрос звучит так: какова ныне, так сказать, ситуация с армянским присутствием, культурой вот в тех регионах, о которых шла речь? Bon, alors tout d'abord, en Italie, c'est pratiquement fini. Il y a peut-être 2000 Arméniens dans toute l'Italie. Ну, если говорить об Италии, да, как об одном из трех столпов, то там практически ничего не осталось от армянской культуры, потому что во всей Италии проживает порядка 2000 Tout ce qui армян. reste en Italie, mais c'est important, c'est cette île de Saint-Lazare. Ну, что наиболее важное, то, что осталось в Италии от этого присутствия, это остров Сан-Лазаро, который... En Crimée, il y a encore une minorité arménienne dont beaucoup parlent encore arménien. В Крыму есть небольшое, но тем не менее присутствие армянское меньшинство, которое даже частично сохранило, ну, говорит на армянском языке. En revanche, en Europe centrale, il y a encore beaucoup d'Arméniens, de gens qui se disent arméniens, mais pratiquement personne ne parle arménien. В Восточной Европе, конечно, осталось немало граждан как бы армянского происхождения, которые себя могут даже считать
армянами, ну, конечно, они уже отошли от Je vais vous языка. donner un exemple précis. Il y a à peu près 2 ans, j'étais à Gerla, justement, l'ancienne Я вам Arménopolis. конкретный пример приведу. Более 2 И- лет назад я был в Герле, вот, который Арменополис. Et je suis allé dans la cathédrale arménienne parce qu'il y avait une messe, je voulais voir comment ça se passait. Я пошел в армянскую церковь, потому что там была служба, и мне хотелось посмотреть, как это там сейчас происходит. Eh bien, à Gerla, donc elle était une ville fondée par les Arméniens. Alors, la plupart des gens qui étaient venus à la messe, c'est des Arméniens qui ne connaissent pas l'arménien. И большинство людей, которые присутствовали на этой месте в армянской церкви, это были армяне по происхождению, но которые не знали армянского языка, Alors, donc, естественно. c'était extraordinaire parce que dans cette ville, fondée par les Arméniens, et où les gens de l'église étaient pour la plupart des Arméniens, et qui se trouve maintenant en Roumanie, la messe était dite en hongrois. И что интересно, что город, в котором когда-то основное население составляли армяне, который сейчас находится в Румынии, но служба там велась на венгерском языке, на Трансильвании. Parce que, en fait, le hongrois est encore la langue la plus parlée en Transylvanie. Да, потому что венгерский язык до сих пор наиболее употребляемый в Трансильвании, который был. J'espère qu'il n'y a pas de roumains ici pour... sinon, c'est dangereux. Я теперь не знаю, есть ли среди присутствующих граждане из Румынии, нет? Et, mieux que ça, donc, toujours dans cette église, brusquement, j'ai entendu chanter le chœur. La chorale, Я услышал хорал в этой церкви. ils chantaient dans un arménien parfait. И, значит, пели на великолепном армянском языке. Alors je suis monté voir, alors je me suis dit peut-être que c'est une chorale venue d'Arménie ou... И я пошел посмотреть, suis- может быть, это был Bon, хорист, je suis который monté приехал из voir et Армении. j'ai regardé les partitions, hein, les notes. Eh bien, c'était pas écrit en arménien, c'était de l'arménien écrit en hongrois. И я посмотрел, Фонетически. значит, текст нот, ну, слова, в смысле, на нотах, да, текст песни хорала. И я увидел, что они были написаны, впрочем, не армянскими буквами, а были написаны, значит, венгерскими, ну, венгерским алфавитом, значит, но слова были армянские. De l'arménien, donc transcrit phonétiquement en hongrois. То есть это был армянский, который фонетически транскрибировался на венгерский. Donc tout ça pour dire que l'esprit arménien existe encore, То есть это говорит о том, что Mais, такой дух там армянский витает где-то. mais beaucoup de noms ont été soit transformés en hongrois ou en polonais, ou en, par exemple, vous trouvez énormément de gens qui de nom de famille, Agopsovitch. Agopsovitch, c'est Agopyan, bien sûr. Фамилии многих этих людей до сих пор носят себе следы армянских корней, но они трансформировались как бы в Ou l'archevêque dont je vous ai parlé, Nicole Torosovitch, c'est Torossian. Мы говорили о Николе Тарасовиче. Вот есть такая фамилия, например, как Агапович, Агапсович Да. в Польше, да. То есть ясно, что когда-то это был Агапян, а теперь он Агапсович, ну и так далее. Mais il y a quand même donc des restes assez importants. Et là, normalement, justement, je dois organiser pour l'année prochaine une exposition à Bucarest sur justement de la présence arménienne dans cette région. Normalement, parce qu'il y a encore des problèmes financiers. L'année prochaine? Ouais, mais- À Paris? Non, à Bucarest. Бухарест. Ouais. В следующем году в Бухаресте вот планируется проведение выставки об армянском там присутствии, но этот вопрос пока, так сказать, не решен, там финансовые проблемы. Там тоже есть Bon, on verra присутствие. bien. Еще вопрос. Да, давайте еще раз поблагодарим. Voilà, merci pour votre attention. Спасибо за ваше внимание. Et merci comme toujours pour le précieux traducteur. Спасибо.